Этот день мы приближали, как могли, Этот день победы порохом пропах. Это радость со слезами на глазах, это та-да, та-да, та Господи, Господи, помилуй, Господи, спаси. Я даже не думал, что я кому-нибудь буду такой шахтер видеть военнопленные. Ну, конченые вообще. Ну, у меня была команда, мы работали в затоке, несколько пляжей, ну, как бы курировали. И лежаки не разносили. Это вот эти шезлонги, шезлонги, да. Вот эта команда, те, что по кабана шезлонги носят. Вот я не знаю, где он этих бразильцев купил, замечательных, этот, Ренат Леонидович Ахмедов. Раньше у него, когда Алексей Чередник, олимпийский чемпион с Днепра, курировал Южной Америку, это было поярче. Илана Бруна приезжал, Матуза Лемчик, что-то такое. А сейчас, а сейчас вот Фернандиню, да, Фернандиню, были времена, да. Сейчас вот него какое-то говна набрали. Они же даже в чемпионате, у них там есть чемпионат штата, например, есть чемпионат Бразилии серия, а есть чемпионат штата. Вот это они видно в чемпионате Штатов только играли. Но они вообще ничего не могут. Вообще ничего не могут. Они ж вы ж видите, вот это Абердин, Абердин. Абердин, ты меня называла. Абердин. Только этого мало. Это же была первая команда, по-моему, если не путаю, абердин. Они в 1983 году с какого-то Бадуна выиграли Кубок Кубка и Суперкубок Уефа. Ну, достижение было. После этого это просто днище. Вот сейчас открываем таблицу чемпионат Шотландии. Абердин на, на 12 месте. Последние. У них там страна маленькая, мало команд. Последние. Вы же видели, что этот шахтер, это шахтер, самый лучший вратарь в мире резник, что он очудил, там. Кому он там раздавал пасы, Через центральных полузащитников, через Назарину он играет, господи, ай яй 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 Ну, э, вот Ахметов, я его не особо не люблю, но то, что он умный человек, это же однозначно. Но он что, не видит, что это этот дебил Серна, что он там понасоздавал, что это за команда? Это команда дегенератов-военнопленных. Да, я когда-то видел Великий Шахтер, да, вот с Хюпшманами. Чепрянами Марику, вот этими, ну не нашими, наши там в основном это звездолеты были, это рогалетный этот, это, Тимощук, и я так особо ничего вспомню, но все остальные иностранцы были прекрасны, Агахова, Джулиос, да, а Коронку я не знаю, по-моему он в Шахтере играл, а Коронку, да, вот это были команды, а вот это, вот это говно, 3-2 выиграли, у кого? у коллектива физкультуры. <laughs> 3-2. Еще же могли и пропустить. Еще же могли и пропустить. Там 3-3 паху аж. Они вообще никому не забивали этот Абердин. А этим умудрились 2 забить. Еще, еще могли забить 2. В общем, комментировать нечего. Это стадо чернокожих обезьян. Я по-другому это не назову. Которые не умеют орать футбол. И такие же самые военнопленные э, Белошкири наши. Все, такие же самые. Ой, Господи. Лига конференции Абердин. 3-2. Этот день мы приближали, как могли. Это день победы. Порохом пропах. Вторые военнопленные. Ой, Господи. День украинского футбола. Сегодня дети играют наши с пана. Нет, с Парагваем. Ну, держу пальчики крестиком, бы там тоже, я смотрел, состав их вообще играть не умеет в футбол. Динамо Киев, Кристал Пелос. Ну, что я могу сказать? Ну, хорошо же, хоть 2-0. Мы больше, ну, команда, которая у Ливерпуля выигрывает сейчас стабильно. Ну, что мы хотим? Динамо Киев это сборище тел, которые ездят на Мерседесах и перед базой Динамо Киев дают автографы. Вот он едет на Мерседесе, например, мегазвезда степного нашего футбола Коля Шапаренко. Рядом тёлочка сидит такая миньетная, и он расписывается, дает авто. Зачем у Коли брать авто? Кто он такой? Он что, умеет играть в футбол? Ну вот этот Эдвард Нкетя, Ганна ган, его мать, и этот и Даниэль, Мунья, смехия забили свои. Слава Богу, что этот матетан не забивал, бо он такой опасный, этот француз, он много забивает. Хьюзу можно было давать на брошко красную карточку в начале без проблем. Абор насоса это хороший игрок. Я его обожал, когда он в Штутгарде играл. Получил две карты, ну, карточки и. Играл Кристал грубо, михалку нашего ударили, у него там опухоль была, дай бог ему здоровья. Брошко мертвый, вы же видели Брошко, да? У него фамилия теперь Квитков, он не Брашко уже. Куда вы его хотите продать? Слава Богу, уже никуда не продали, бы надо было бы что-то платить. Видите, как его это, это Вот как Скарпат чудак его болтанул два раза на фланге, так если все вчера его болтанул, когда забивали гол. Он же его как, как ребенка. Так он даже не бежит за ним. Потому он сам, он лично Квитков, да. Он Квиткову. <клевые> Твою мать, идиота, господи. Так, ну, Динамо Киев, я смотрел его соперников. Они будут играть со Зрински. Это лидеры боснийского футбола. Я думаю, они вчера обыграли 5-0. Линкольн, по-моему. Зрински их <клевые> обучит <кожа> этим Динамо Киев. И будут они играть со Сумспором. Самсун Спор бахнул Легию на выезде. Там вся команда нападения одни чернокожие, Африка. Вот у Сенегал вот такое все. Они этому на Киеву расскажут, где раки зимой. Ну и вишенка на торте. Этот Лили играл, Доги играли в Риме с Ромой. Мама мыла Рама, Рома мыла маму. Выпустили на 77-й минуте семерочки. Это для меня счастливое число. Выпустили нашего столбика. Сразу же пенальти. Ну и начал вот это он мучиться этот. Не надо долго мучиться, все равно получится. Три пенальти не забить. И оно видите, вот как бил один угол, так и будет бить. Да. Стабильность признак класса. Но не всегда. Дегенераты, дегенераты, господи. Не думал. Распался СССР, я помню, у нас были приличные команды. То же самое Динамо, Киев с Серега Мизиным, Там Ребров же самый. Ну, их много было. Ужины еще играл, никому не нужно. Днепр неплохой был, вот это ж дублер Союз выиграли. Сейчас просто дичь. Так раньше условий никаких не было для тренировок. Им сейчас только член не сосуд президента. Сырну надо выгонять с шахтера и все. Ни о чем вообще. А вот этот Арда Туран, что он играет? Ардан шагает впереди. Если я на песне потянуло. Твою мать. Другие, кому? Сельта Паок. Ну, Сельта выиграла 3-1 ожидаемо. Форест Ментюанд. Ментюанд приличная команда. Там опять эти чернокожие. Усман Диао. Ну, он забивался, довел Фореста, надо выгонять от этого Папакугу, Тастакугу, он никакой, он, э, они привыкли быть на четвертом месте в а теперь будут член сосать у обезьяны. Генг Ференцварш, ну Генг ничего не показал, Ференцварш э, в конце первого тайма этот Варга забил гол головой и в оборонке играли, свои три взяли. Леон выиграл у Редбула Зальцбург ожидаемо 2-0. Штурм Рейнджерс 2-1, но думал, что Рейнджерс все-таки ничейку скатает. Макаби тель вот это военнопленные, которые, они, по-моему, наши кого, Динамо Киева обыграли, да? Динамо Загреб их порвал, как тузик их тряпку. Ну, у Динамо Загреба, я сказал, что они выиграют. У них там вот эти все матеры хорваты среднего уровня, которые по Европе поездят, да? они там делают погоду. Я этот матч предсказывал. И, как бы, все ожидаемо. Так, другие матчи. Сейчас загружу. Их там было дофига и больше вчера. Быстренько. Не ожидал, что эти голландцы... Это очень слабая команда. Гоу Эхет обыграет Панатинайкос. Вот видите, кому мы проиграем. Панатинайкос. Ну, Макаби Телелив. Они вообще никакие, не мертвые. ФКСВ в КСБ проиграл Ангбойс. Ну, держим в уме, что Ангбойс что-то могут, когда хотят. Реал Бетис выиграл на выезде у Догорца 2-0, как я говорил. Не благодарите. Виктория Пыльзень обыграла Мальма 3-0. Молодцы. Думал, будет ровнее игра. Фенер обыграл Ниццу 2-1. Молодцы. Оживают после Мауриньи. Балоня Фрайбург 1-1, как и предполагал. Бран обыграл Утрех. Молодцы. 1-0. Селтик проиграл в Браге 0-2. Ну, Брага, она такая вредненькая. Португальцы умеют мяч ржать. Минтюан бахнул Форест. Э -э -э Штурм обыграл Рейнджерс. Молодцы, не ожидал. Штурм раз. Ну, он такая средняя команда. Такая, ну, ну, это для них подвиг. Порту обыграл сверну Звезду, как и предполагал. Сказал, что будет 2-1. Прямо счет назвал. Базель обыграл Штудар. Видите, день швейцарского футбола. И Ангбой, и Базель. Базелью это зачет, потому что Шутгарт в полном порядке. Фейнорд остановила, Был равный матч. Начале Фейнорд забил нормальный мяч, что они его не засчитали, непонятно. Узкоглазый там забил. А потом Остановила в конце забила свои две халявы. Должна была быть ничья, но получилась победа Астанвилла. Ну, запоминаем, что Остановила сейчас в полном порядке. В полнейшем. Отжили и побежали. Так, Лига Конференции. Это наша мечта, Украина. Как говорили, шахтер может выиграть в этом году Лигу конференции. Да не смешите из. Так, Господи, Шахтер выиграет Лигу конференции. Среди паралимпийских команд. Те, кто носят шезлонги, они не могут выигрывать большие турниры. Так, сейчас, сейчас вот у меня этот своей жизнью живет интернет чита Бритта, чита Маргарита, Кубс, Дрита, 1-1. Но я такой даже не давал прогноз. Лех Познань разгромил Рапид, молодцы, 4-1. Зринский, Линкольн, 5-0, я уже говорил. Амония проиграла Майнцу, 0-5, 1-0, как я говорил. рай на Шкендрия, 2-0, как я говорил. И Ангиония, Белосток, Хамрун, 1-0, как я говорил. Но Ореха не давал прогноза, 1-0. Вазана Брейдаблик, Вазана обыграла Трюна. Видите, швейцарская команда вчера вообще на вы. Ну, прекрасно, одни победы. Спарта Прага, Шемра Кроверс, как я говорил, победят 4-1. Раку в университете 2-0, выиграл Раку. Шелбрун, Хекен 0-0, не давал прогноз. Ферентина, Сигма 2-0, как я говорил. Целый Аек, Фины, Афины, целые, я сказал, целые порядки. Я знал, что они будут рубиться, Я не думал, что так хорошо. Легия Варшава проиграла Самсун Спору на дома 0-1, при том, что они гранды польского футбола и топ-команда с топ-бюджетом. Самсун Споре чернокожих по команды и бегутся. Поэтому привет ты, Динамо Киев. А е... Динамо Киев, в запасе сидит Суркис, сын, взять Беловар в центре обороны, ну то такая команда и такой у них спортивный отдел, ну, коучинг топ. А Варнака обыграл 4-0 АЗ, замечаем, а у молодцы, молодцы. Киприоты в этом году пылят. Э, Слован проиграл Страсбуру 1-2, как я говорил, будет борьба, но Страсбург смотрится лучше. В принципе, все рассказал по делу, не благодарите за поддержку, за лайки, буду вдячна. Все в описании.